Так, ребята, ну и ветрище ночью был. Так деревья гнуло. Так деревья гнуло. Я думал, деревья-то все повырывает с корнем. Очень такие порывы сильные. Ночью вот сегодня. Да и сейчас тут уже ветер такой. Сейчас, конечно, потише. Но это вообще полнейший атас. Давно что-то я такого ветра не видел. С такими порывами. Не знаю, что сегодня за погода будет. Ну, с утра чего-то не радует. Такой ветрище уже такой. Так что вот такие вот дела.